Доброе утро еще раз. Давненько мы не приглашали гостей в нашу любимую рубрику «Приятно послушать». И вот сегодня у нас в гостях замечательный человек, известный благовещенский блогер, музыкант. Наверное, даже больше известный музыкант Алина Рыжехвост. Алина, доброе утро. Алина, привет. Мне кажется, сейчас Алина так напряглась. Алина очень скромная девушка при этом, да? Я хочу вот с утреннего вопроса начать. Вот часто ли представители вот богемы встают так рано и куда-нибудь идут? Нет, представители богемы монтируют видосы до ночи, точнее, утра до 5 и спят как получится. Не понимаю, ну почему так? Почему? Почему-то они в основном совы. Богема, но я жаворонок. При всем при этом. Такой режим, он нормален? Он вписывается хорошо в твою обычную такую повседневную жизнь, правильно? В обычную повседневную жизнь безработную он вписывается отлично. Ну, блогерство для тебя это работа или же что это? Это хобби, которое приносит определенный доход. Допустим, не такой недостаточный для полноценного существования, но такой приятный бонус. То есть недостаточно для того, чтобы чувствовать себя человеком абсолютно работающим и занятым, да. Но при этом отнимающим достаточно много времени. Сколько ты этому посвящаешь? Ну, это в зависимости, какое видео. Бывает, что прям днями записываюсь, там переписываю, мне что-то не нравится, где-то инструменты не строят друг с другом, что-то где-то аранжировку хочу переделать, или с видео очень долго сижу. Бывает, сделаю буквально за день. А с чего это все началось? То есть откуда, я так понимаю, ты же изначально музыкант, откуда взялась идея вот снимать видео и выкладывать, чтобы все смотрели? Ну, на самом деле, вначале этой идеи не было. Мне просто... Что тогда случилось? Наверное, я вспомню момент, когда мне подарили укулеле. И это такая... Музыкальный инструмент. Да, Мне небольшая, подарили недавно. типа гавайская гитара. Вот. И я решила на ней просто записать видео какое-то, и потом оно собрало много просмотров благодаря одной площадке. Да, и вот потом я решила уже продолжать. Вот пока Алина будет давать мастер-классы по укулеле Ивану, у которых теперь тоже есть музыкальный инструмент, я предлагаю всем нам посмотреть видео, собственно, которые мы обсуждаем, потому что мы действительно были потрясены. Надеюсь, и вам тоже понравится. Они всегда спешат туда, где ждет беда, там, где они всегда успех. В сложном деле силен маэстро, важно слушать, что скажет мудрый босс, а ему поможет верный друг, разнюхает он все вокруг. Кому не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы-кабы-кабы, не петляла бы лыжня, кабы-кабы-кабы.
Пока мы смотрели видео, мы с Алиной очень интересно общались. Она рассказывала, собственно, откуда у нее взялись разные инструменты в арсенале. И порой истории действительно необыкновенные. Алин, вот что касается баяна, да, он там, оказывается, трофейный еще от дедушки. Да. Правильно? Какие инструменты? Вот там же много инструментов. Это далеко не все видео, которые ты снимаешь. Откуда вообще иногда берутся инструменты? Не можешь ты все это дома у себя иметь? Ну, я коплю, что-то покупаю, что-то вот я у дедушки выпрашивала баян, и мне мама привезла его. Недавно, например, мне крупный магазин подарил флейту, настоящую поперечную флейту, и я сейчас на ней учусь играть. Это Очень круто. непросто, но А есть здорово. у тебя ватман, на котором написаны музыкальные инструменты, и некоторые помечены галочками? Это Уже те, на освоила. которых ты уже, да, сыграла. Ну, это у меня лист Excel. Я имею в виду, Сколько на там чем еще в планах? позиций? В планах, ну, на самом деле в планах учиться лучше играть на том, что есть. Ну и потихоньку что-то добирать. Я представляю, что если мы Алину встретим лет через 5-10, то у нее наверняка там будет отдельная комната-склад для музыкальных инструментов. Нет, там будет девушка, которая так, на чем бы еще... Так, Сыграть. на диване, я сыграю на диване. Алин, ну действительно, это же возможно. Ну, можно идти тогда бесконечности по этому пути, правильно? Да, по сути, уже пора завязывать это собирать, потому что на самом деле уже некуда это А складывать. какой все-таки любимый инструмент? Есть? Тот, который выделила? Ох, это очень сложный вопрос. Ну, наверное, у меня постоянно это меняется. То есть фаворит. Сейчас в последних видео очень много домры. Мгм. На ней я училась играть еще в детстве, и потом благополучно забросила ее лет на 7. Совершенно ее не трогала, и вот буквально осенью заново начала на ней играть, и это очень классный инструмент на самом деле. Я ее заменила на мандолину, потому что у мандолины более широкий диапазон, но у домры более нежный звук, и сейчас я вот им как-то особенно прониклась. Мгм. Вообще бывают какие-то сложности, возникают у тебя при подготовке какого-то видео? Вот, допустим, ты берешь что-то, а у тебя вот не выходит почему-то по какой-то причине. Да, это называется, когда я не могу настроить инструменты друг с другом. Например, если у меня баян вот настроен так, и есть инструмент, допустим, мелодика, я не могу ее настроить никак, и мне надо уже как-то изгаляться, как-то пытаться. Ну, ты это делаешь, ты монтируешь потом, то есть просто сводишь звуковые дорожки, да, по факту. Вот сколько у тебя бывает звуковых дорожек, потому что там ты и голосами несколькими поешь. Вот, допустим, первое видео, которое мы видели, первый вот самый кусочек, это Флейта. было, да, это Гарри был Поттер. видео из Гарри Поттера, и, честно, мое любимое, просто вот спасибо тебе за него отдельно, очень понравилось, и там действительно там много голосов. Ну, на Гарри Поттере, кстати, не так уж много дорожек было. А вот недавно, буквально вчера, я выложила видео по Assassin's Creed, и там у меня 21 дорожка была. Потому Ай-яй. Как много? Ой-ой-ой. что, ну, как бы много инструментов, там вот, по-моему, я даже не считала сколько, ну, просто их там больше 5, и это, наверное, много. Я сейчас подумал о том, что пожелать бы Алине, чтобы у нее было так много рук, как у Шивы, да, и чтобы она могла одновременно играть на многих инструментах, но потом подумал, что еще и голов надо несколько, потому Ой, что Вань. нужно и на поперечной, и на блокфлейте сыграть, например. Опасное желание, скажу я тебе. Вообще, по какому принципу ты выбираешь ту или иную мелодию? Потому что они все такие очень интересные. Ну, вообще, раньше я играла просто любимые песни, которые мне нравятся, просто песни. Но сейчас мне как-то особенно проникают какие-то фэндомы. Например, мне вот по вселенной Гарри Поттера мне очень близок это близки эти книги. И вот этот фильм у меня, я каждый раз, когда смотрела «Узник Азкабана», я очень ждала этот момент с хором. Ну, он потрясающий, эти жабы еще. Вот. И я очень хотела его сделать. А подписчики не заказывают тебе, не говорят: Алин, спой вот это вот, надо. Заказывают. Правда? Иногда, ну, если мои вкусы совпадают, или вот, например, мне очень часто просили что-то исполнить из игры «Бастион». И так я узнала про игру «Бастион», поиграла и, собственно, записала песню. Так, ну, я очень хочу теперь еще посмотреть фотографии, которые у нас есть, потому Давайте. что действительно, если вы заинтересовались, если у вас появились еще какие-то вопросы, я предлагаю на номер А WhatsApp вот и наш пальцы в скидывать, кровь, а вот да? и стертые пальцы, это последствия, видимо. Интересно подготовили наш редактор. Алина, ну бывает и такое? Это был очень жесткий стрит. Где-то осенью мы играли на улице до вечера. А это ты в каком-то как раз заведении, по-моему, Да, это мы в Пиплзе выступали. То есть ты
поешь в группе, играешь? Это было года 2 назад, наверное. Ну да, была группа. У тебя есть волынка? Волынка! Нет, у меня нет волынки. А, нет. Это к нам приезжал музыкант из Хабаровска на горские игры. И вот привез. Вот это мы на горских играх, кстати. Мгм. Какую музыку, кстати, играли? Ирландскую музыку, ирландскую, шотландскую можно найти это в интернете по запросу «Зеленая пинта». Я так понимаю, вот просто после всего увиденного, что твоя жизнь, она просто дальше без музыки существовать, ну, вообще никак не может. Это правда? Определенно. Вот куда, в какую сторону ты двигаешься? Вот ты понимаешь или нет? Или ты просто пока получаешь удовольствие и делаешь то, что тебе нравится? Ну, по-хорошему, хотелось бы стать каким-то игровым композитором или записывать музыку. Ну, так как я не профи, я просто пока делаю то, что мне нравится, и стараюсь как-то прокачивать Самое навыки. главное, то, что нравится другим. Вот я про что Да. хочу сказать. Потому что, ну, я с большим удовольствием посмотрел в Ютубе видео Алины. Я думаю, что если сегодня кто-то из телезрителей впервые о ней узнал, то тоже с удовольствием посмотрит на это. Ну, если заинтересовались, я не сомневаюсь, что такие люди есть, обязательно посмотрите. Но вот для тех, кто захочет сам повторить твой опыт, если можно, вот на чем ты снимаешь, вообще затратное ли это дело, блогерство, вот именно такое музыкальное? Ну, записываю звук я на микрофон Samsung G-Track. Это USB-микрофон, в принципе, довольно простой. То есть у него встроенный аудиоинтерфейс. У меня нет звуковой карты, нет какого-то крутого оборудования, да и микрофон бэушный, в принципе. По части видео, раньше я писала на чужую камеру. Я постоянно брала, одалживала фотоаппарат и снимала. Но потом мне друг помог накопить, и, в принципе, у меня сейчас есть свой фотоаппарат. Это все То подъемно. есть фотоаппарат, программа на компьютере, да, я так понимаю, и микрофон, и все, и ты уже блогер, и, естественно, талант огромный. при всем. Небольшая программы. капелька таланта, да? 2 программы. Небольшая капелька. Иван, мне кажется, там такая каплища. Не во всякого Это был поместится. сарказм, Женя. Ну, в общем, понятно. Я хотела бы, конечно, еще поговорить про творчество твое, потому что если мы можем что-то анонсировать из того, над чем ты сейчас работаешь, и, возможно, в ближайшее время будешь выкладывать. То есть Ой. вот одно мы уже услышали, свеженькое, сегодняшнее практически. Но вот еще, что у тебя в планах? Ну, скажу так, у меня есть много планов, я не хочу их прям как-то озвучивать что-то, но вот у меня очень много растений, и я очень люблю игру «Растения против зомби». О, да. Так. Обе части. Я чувствую, я тут не в теме. Растения против зомби — это что-то Я тебе интересное. покажу потом. Хорошо, договорились? Это будет причина, почему ты в следующий раз не выйдешь на работу. Потом при закрытии глаз будет перед глазами летать горох вот так Да. вот вправо. Я даже боюсь представить это горохово-насыщенную песню. Что-то, видимо, будет очень интересно. Это саундтрек какой-то? Ну, то есть... Да, саундтрек из игры. Мгм. Ну, вообще, свою музыку писать хочется, потому что, ну, уже такое количество ты перепела всевозможных и саундтреков, и просто каких-то мелодий из игр. Вот, мне кажется, уже должно что-то там вот зреть. Ну, хочется, я потихоньку что-то записываю. Единственное, я не умею сочинять тексты. То есть я люблю петь, а писать песни я не могу. Поэтому это какие-то инструменталки, но они такие пока как наброски. И я думаю, они просто будут неинтересны людям, если я их сейчас выложу. Мгм. То есть ты пока работаешь в этом направлении, да, я Нужно так их понимаю? доточить, довести. Ну, правильно, все, последовательный путь к мечте, Да, правильно? но Тут выкладывать всё все чётко. равно нужно начинать, потому что иначе ты не получишь обратной связи и не будешь понимать, там, нравятся они людям или нет. Мне кажется, что, Алин, ну не может быть у тебя не талантливо. Действительно, это большой пример для наших зрителей, которые где-то вот сидят сейчас, находятся, потому что нас же смотрит вся Амурская область, где-то, может быть, даже в небольшом селе или деревеньке, и тоже мечтают о какой-то большой, серьезной славе, да, каком-то интересном деле. Вот тебя это дело увлекает полностью. Бывает такое, что ты, не знаю, не поесть, не попить, не поспать, просто про это забываешь, потому что уходишь с головой в творческий процесс. Ну да, примерно так и происходит. Я ем вот утром, потом сажусь, а потом, когда вспомню, еще раз ем. Твои родные как относятся к твоему творчеству? Потому что, мне кажется, всегда их оценка важна. Ну, маме нравится, она показывает кому-то вроде, она ставит лайки. Я ее зарегистрировала на Ютубе, она ставит лайки. То есть она теперь такой активный пользователь социальных сетей благодаря дочери, да, Да. ее творчеству. Подруги как? Подруги? Есть кто-то, кто тебя действительно активно еще поддерживает, кроме семьи?
Ну да, подруги смотрят мои видео, что-то говорят мне хорошее. Также у меня есть друзья по переписке, именно интернет-друзья, также музыканты, с которыми я общаюсь, что-то обсуждаю, что-то они мне могут посоветовать. Ну и вообще каждый маломальский проект, ну маломальский интересный проект, рано или поздно набирает единомышленников. Например, где-то осенью у меня появился друг, который помогает мне сводить треки. То есть, да, то есть, если раньше я делала как-то своими силами полностью все сама, и это было, ну, так, то сейчас я свожу, ну, полностью собираю дорожки, записываю, все ему даю, и он уже их раскидывает, как-то делает все красиво. Вот это да. То есть человек фактически Это да, это взялся очень помогать. очень хорошая А практика. откуда он? Он не из Благовещенска? Он из Ногинска. Вот это, кстати, вот и географию учим опять же, да? Да, это Ногинск. Вообще вот эта вот география интернет-подписчиков, она всегда интересна. Ты когда интересовалась вообще, люди откуда, из каких городов, стран на тебя подписываются? Ну, на Ютубе я точно знаю, что меня смотрит на первом месте Россия, дальше Украина, Казахстан и США. А по городам даже не знаю. Ну, Москва, Питер, Ну, география естественно. очень хорошая, я скажу так. Я надеюсь, что Еще бы подписчиков как-то будет на еще Китай больше. популяризироваться, потому что они очень любят наших музыкантов. Там YouTube у них все Да, плохо да, очень, у них поэтому проблемы с Ютубом, действительно. А вот, ну, они же любят Витаса творчество. Ну, Вообще вот, не да. любят наших исполнителей. Алина, мне кажется, Значит, надо с концертом ехать. точно, гастрольный тур. Алина, если что, постараемся организовать. Мы действительно желаем тебе большого будущего, потому что я уверена, что оно неизбежно будет, когда человек настолько увлечен и столько времени посвящает любимому делу, но он просто не может не выстрелить. Искренне получил удовольствие от общения с тобой. Надеюсь, как и Иван. Я очень большое удовольствие получил, да. Спасибо огромное. спасибо большое. Спасибо большое что за позвали. беседу. Я надеюсь, что твое утро прошло удачно, соответственно, и день будет хорошим, как и у всех наших зрителей. Мы желаем вам хорошего, продуктивного пятничного дня, потом веселых, радостных, счастливых выходных. С вами сегодня были Евгения Внакова и Иван Дорнев. И Алина Рыжехвост. Совершенно верно. Все, всем пока. До свидания.